Ну что, продолжаю поиски посторонних звуков из двигателя Kia Sportage третьего поколения. Сегодня вот снял ремень, попробовал завести без навесного, но никакой звук не пропал, то есть все то же самое. Попробовал там ролики, покрутил, один немножко шумит, думал в нем причина, но когда завел, послушал, стук такой же при перегазовке от 2 до 3 тысяч. Такой вот рокот появляется, какой-то глухой стук. Поэтому сейчас вот еще хочу посмотреть фильтры. У меня оставались после замены масла. Посмотреть, что с ними. Сеточки сегодня проверил. Сеточки тоже чистые. С ними все нормально. Клапаны проверил. 12 вольт подал. Так, кратковременно все щелкает, работает. Поэтому буду разбираться дальше. Многие рекомендовали клапан фазорегулятора почистить. Посмотреть, сеточки, может быть, забитые. Вот я открутил. Сейчас посмотрел. Сеточка вся чистая. Там мелкая пыльца, это вот сейчас насыпалась. Все чистое. Сейчас продую, поставлю. То есть причина не в этом точно. Вот достал второй клапан фазорегулятора. На нем вот такая вот грязюка. Сейчас почищу. Но не думаю, что это как-то влияет. В общем, клапаны фазорегулятора проверил. Там сеточки чистые. Сейчас хочу показать то, что у меня есть в фильтре. С прошлой замены масла оставил фильтр специально, посмотреть, что там внутри находится. Вот взял ножом по металлу, разрезал. И вот в каждой ламеле крупная металлическая стружка. Вот такая получается. Сейчас фокусируется. Белая стружка. Это наружная часть фильтра. Вот все ламели, каждая ламель была заполнена стружкой. Это не от того, что я разрезал фильтр, это явно попадало из двигателя. Бывает стружка желтая, у меня же здесь стружка белая. Вот видите? Вот они, кусочки. Каждая ламель. Вот я думал, что это желтая стружка. Нет, это просто масло попало. Вообще стружка белая. Может быть, вот так, наверное, лучше будет видно. В общем, весь фильтр грязнючий. То есть тут понятно, что это не фазорегуляторы стучат, а что-то у двигателя. Вот вся лента у меня. Прям куски такие здоровенные. Весь фильтр. С наружной стороны все чисто. Вот покажу.
Снаружи все чистенько. Ой, с внутренней стороны все чисто. Вот все чисто. А снаружи все в стружке. Вот такие дела. Вот раскрыл второй фильтр. Это вот после последней замены у меня оставался. Когда опять V30 поменял на 10 V40. Вот тот давнешний фильтр уже. Не помню, когда его, наверное, после третьей или четвертой замены я его оставил. А это вот из последних. То есть последний раз, когда я менял, вот я его уже достал. Видите, стружки на нем нет. Сейчас я его разрежу в двух местах и раскроем, посмотрим, что с ним, что на нем там есть. Вот разрезал второй фильтр. Первый фильтр был Bosch, а второй Hyundai Kia оригинальный. По конструктиву то же самое все, что там, что там. Самое интересное, конечно, то, что вот здесь фильтрующий элемент. Вот я смотрю, здесь стружка также присутствует, но здесь почему-то гораздо меньше. Интервал получился тут поменьше, я где-то проехал 4 или 5 тысяч. На том, наверное, 1008, ближе к 10, 8-9. А это точно меньше интервала замены, то есть где-то 4-5 тысяч проехал. То есть здесь стружки гораздо меньше получилось. Но она все равно присутствует. Вот здесь кусочек. То есть тут не в каждой ламеле. Сейчас перехвачусь. Вот мелкая, но ее меньше. Либо она вымывается. Вот, но все равно стружка есть. Я думаю, что в таком количестве ее там не должно быть. Вот. С обратной стороны также все чисто. Вот с обратной стороны чисто, а с этой стороны стружка. Вот. Стружка в масле. Куски металла. Стружка белая, то есть получается не вкладыши, а что-то из белого металла. А может быть и вкладыши. Не знаю, напишите в комментариях. Вкладыши тоже белые? Или они желтые? Кто-то говорит, что вкладыши желтые. Так, ну для сравнения. Вот здесь сколько стружки. И здесь гораздо больше. Прям в каждой ламеле. И она крупнее. Здесь более мелкая и пореже встречается. Вот как-то так получается. Вот кто-то под предыдущим видео писал комментарии, что не заморачивайся, езди, все нормально, нормальная работа двигателя. Ну вот, как видите,
фильтр показывает обратное, что это ненормально, что что-то там где-то идет повышенный износ, либо при сборке двигателя что-то неправильно установили, либо зазоры неправильно подобрали, либо я уже не знаю. В общем, если у кого какие-то варианты есть, что посоветуете, пишите в комментариях.